Вкусно во всем. Полот сливеш. Праздничный венгерский суп с бараниной и зеленой фасолью. Все лучше венгерской кухни в одной тарелке. Очень вкусный, настолько, что является одним из наших любимых супов. Наваристый, в нем просто концентрат витаминов природы и вкусов Венгрии. Действительно праздничный по вкусу, он даже был придуман в честь праздника. В конце 19 века в честь дня рождения одного из известнейших венгерских писателей, Микса Токальмана. Суп Полоц, так переводится Полоц Левеш, происходит от названия Полоц, провинции на севере Венгрии на границе со Словакией. Несколько столетий суп Полоц – национальное достояние Венгрии. Ингредиенты таковы. Прежде всего это баранина, как можно более сочная мякоть и косточки для бульона. Жир в идеале курдючный, но можно и заменить. Хотя с бараньим будет лучше. Лук и острый перец. Сладкий перец и морковь. Не обязательны в классическом полотце, но с ними гораздо лучше. Картофель и чеснок. Фасоль зеленая, можно заменить на спаржевую. Важно, чтобы стручки были зелеными и сочными. Сметана, укроп и мука для создания заправки. Специи. Лавровый лист. Тмин, можно молотый. Молотый острый перец чили или каенский. Паприка. Без нее в Венгрии редко что обходится. И, конечно, соль. Что на что заменить или убрать, расскажем в видео рецепте. Готовить начнем с варки бульона. Можно, конечно, добавлять и воду, но ведь это праздничный суп. Поэтому именно бульон. Из баранины в холодную воду кладем косточки. Обязательно холодную, мы ведь не варим мясо. Мы делаем наваристый бульон. Также добавим обрезанные стебли укропа с пароветочек веточек. Так он будет ароматнее. Да и излишний запах баранины станет изысканным. Также совсем немного соли. Она быстрее выгонит пену из мяса. Бульон будет более качественный, если в начале варки присолить. Оставляем вариться 2-2,5 часа. И пока варится бульон, подготовим продукт. Нарежем мякоть баранины небольшими кусочками. У нас голень. Важно, чтобы мякоть была достаточно мягкой и мясистой. И чтобы в ложке легко помещалась. В Венгрии режут 1 на 1 см или меньше. Я люблю, чтобы кусочки оставляли в себе вкус баранины. Поэтому где-то кубики 1,5-2 сантиметра. Порежем курдючное сало как можно меньше. Хотя если не мелко, тоже не критично. Просто дольше вытапливать жир придется. Не беспокойтесь насчет запаха бараньего жира в готовом блюде. Будет очень слабый, очень приятный легкий аромат. Основной запах перебьется специями и овощами. Хотя можно заменить и на свиное сало. Лук нарежем небольшими кубиками. Тушиться он будет долго. Он практически разварится в супе. Поэтому совсем мелкими или небольшими разницы не имеет. Морковь же мелкими кубиками. Она не сумеет раствориться. Да и не является она обязательным составляющим. Но даст дополнительную свою сладость. И в этом супе она очень к месту. Также не обязателен в этом супе, но обязателен в десятках других блюд венгерской кухни сладкий перец. Он тоже несет в себе сладость. И ароматы незаменимый вкус перца. Вместе с паприкой свежий будет чудесен. И если его нет в самом первом историческом рецепте, он точно не испортит, а только улучшит наше произведение. Нарежем небольшими кубиками. А вот острый перец как раз тут очень нужен. Дело в том, что в остром перце гораздо больше перечного вкуса. И я не об остроте. А то, что он острый, не помеха. Даже дети не ощущают остроту. Мы уберем семечки, а в конце в суп пойдет сметана. Ее молочная кислота уберет излишне. Вы, по сути, почти не будете чувствовать. А вот запах нарежем небольшими полосками. Треть чеснока отложим. Она нам будет необходима для приготовления заправки. Чеснок небольшими кубиками. Тушить его будем долго. Он все успеет отдать даже из них. Тмин слегка истолчем в ступке. Если его оставить целым, он будет приятно воздействовать на вкус, но не передаст ничего навару. А если измельчить, совсем все отдаст, но полностью растворится и его будет незаметно. А так будет где-то посредине и вкусно. Пошел запах и достаточно. Бульон все еще варится. Параллельно, чтобы не терять времени, будем готовить перкель. Так называется тушеное с овощами мясо в венгерской кухне. Прежде всего с перцем. Суп будет на его основе, так сказать, двойной венгерский вкус. Сначала растопим жир на малом огне. Вытопили. Шкварки долой. Хотя иногда их оставляют. И добавляем лук. Огонь все еще ниже среднего. Мы должны всего лишь размягчить его, не дав поджариться. Помните ведь, мы его должны растворить в будущем супе. Потушили, размягчили, добавляем паприку. Как только паприка начала давать запах, а значит насытила своим вкусом и запахом жир, добавляем немного бульона из соседней кастрюли, где варятся кости. Грамм 100-150. И теперь дадим массе совсем размякнуть, стать вязкой. Это минут 10. Помешиваем. Затем добавим мякоть баранины и увеличим огонь. Мясо необходимо чуть поджарить, дать возможность сохранить сок внутри, закупорив снаружи поры. Лук уже размягчился, стал однородным, поджариться не успеет минут 10 все время помешивая. До коричневого бежевого цвета мяса. После этого добавим овощи, чеснок, острый и сладкий свежий перец и морковь. А также специи. Тмин, размятый предварительно, и молотый острый перец с лавром. Добавим немного бульона, грамм 200 и немного соли. Все это будет тушиться, Именно тушат, а не варят перкер, Почти в собственном соку. Около двух часов помешивая на малома. До того, как он приготовится, уже будет готов. И подготовим оставшиеся у нас продукты. Фасоль и картофель. Насколько хороша фасоль, проверяют, разломав стручок примерно пополам. Если нити не остались, все разломалось одним махом, фасоль замечательная. Если нет, придется еще и отрезать основание стручка по всей длине, там где сосредоточены жесткие нити. У нас прекрасная молодая зеленая фасоль, поэтому отрезаем лишь окончания, они жесткие, и нарезаем пластинки около сантиметра полутора шириной. Немного фиолетовый цвет стручка затем уйдет при варке, она станет нежно-зеленой. Нарезали фасоль, нарежем картофель небольшими кубиками, Хорошо, если это молодой картофель, у него лучший вкус. И вот прошло 2 часа варки бульона, мы его процедили, из косточек снимем мясо. Это добро нам нужно, кто ж такое богатство выбросил. Его немного, но пусть тоже будет в супе. Прошло 2 часа, мясо протушилось и насытилось перечным вкусом. Перкель готов, добавляем бульон. Дадим закипеть и добавим картофель. Снова дадим закипеть и добавим фасоль. Теперь будем варить на малом огне минут 15. За это время и фасоль, и картофель одновременно станут мягкими. Вообще фасоль иногда отдельно отваривают, сбрызгивают лимонным соком и добавляют уже готовую в тарелку. Можно сделать и так, хотя у нас она тоже не разварится в кашу. Будет сочной и вкусной, другой вкус она не возьмет. Ее задача в ложке изменить вкус супа, добавив нотку зеленой свежести. Пока варится, приготовим заправку. Нарежем зелень укропа. И с небольшой дозой соли и чеснок. И смешаем все это со сметаной и мукой. Можно чуть бульона из супа добавить. Получится сметанный загуститель. Суп-то венгерский, поэтому должен быть густым. Но не чрезмерно. Он не должен быть как суп гуляш. Вы ведь знаете, что гуляш это суп, а не как кое-где иногда. Чрезвычайно густое варево. Прошло 15 минут. Попробовали фасоль. Если уже мягкая, но твердо держит форму, добавляем заправку. Размешиваем. Пробуем на соль и кипятим минуты 3-4 на малом огне. Все, суп готов, подаем. Праздник в тарелке. Вы думали, суп не бывает праздничным? Бывает, и это один из них. Для украшения и усиления вкуса к супу в Венгрии подают уксус с эстрагоном, или сметану, или лимонный сок, и, конечно, зелень. Хотя все подкислители, кроме сметаны, усилят остроту. Их необходимо только капли. Хотя, как говорится, на вкус и цвет это бомба, а не вкус уже в том виде, что мы сварили. Пряный и перечный, но острота почти не чувствуется. Кусочки баранины, фасоли, картофеля за счет своего вкуса постоянно меняют вкус каждой ложки. А еще он чуть кисленький и чуть сладкий, хотя сахар мы не добавляли. Добавку просили все. Ей-богу, все, кто пробовал. Пробуйте, наслаждайтесь и заходите в гости к нам на канал. Подписывайтесь на канал Корчма и будьте здоровы!